Всем привет! Ну как у вас уже летает этот рождественский вайб? Вы поставили елку, вокруг сияют огоньки, подарки закупаете или присматриваете? Чувствуете ли вы вот эту вот предрождественскую суету? Я, конечно, в полной мере. И сейчас я хочу вам рассказать о том, какие блюда традиционно мы ставим у себя на Рождество, потому что я, конечно, руководствуюсь традициям британской семьи, в которую я попала, как это делают в семье Питера, наши друзья, коллеги по работе у Питера. И вы знаете, это, конечно, очень интересно, потому что на наше первое совместное Рождество Питер задал мне вопрос: а что бы ты хотела видеть? А я подумала и спросила: а что традиционно ставят на стол? И он мне незамедлительно ответил: three birds, 3 птицы. Я говорю: расскажи подробнее. В общем-то, это, вы знаете, такое блюдо, оно как в виде может быть рулета, и туда ходят 3 птицы. Комбинации может быть разные. Это может быть, например, утка, индюшка и фазан. Может быть курица, индюшка и перепелка. То есть вариации абсолютно разные. Где люди, как правило, такое заказывают? Это сеть Marks and Spencer или Waitrose или Butcher. Это местная мясная лавка. Первый год мы заказывали Marks and Spencer, мне очень понравилось это блюдо, замечательное. На следующий год мы решили заказать 5 birds, это 5 птиц. Вы знаете, это блюдо не столь популярно, как three birds, но для эксперимента, для разнообразия мне было интересно. И заказывали мы у местного мясника в лавке. Как правило, конечно, по градации идет так, что мясная лавка или вот этот butcher, они самые дорогие. Потом идет Marks and Spencer, Waitrose, которые тоже находятся в такой продуктовой линейке на топе среди супермаркетов. И ниже могут находиться там Tesco, Aldi в Великобритании и так далее. И мы заказали вот на второе наше Christmas вот эти вот 5 птиц. Туда входил фазан, перепелка, индюшка, гусь и утка. И мне понравилось намного меньше, чем первое Рождество, вот эти 3 птицы. Ну, не знаю, это технология приготовления или вот сочетание вот этих вот птичек. Ну, в общем-то, конечно, three birds для меня это вообще было в топе. И вот, вы знаете, когда наступает вот эта предрождественская суета, а в Великобритании она начинается с сентября, да, не удивляйтесь, здесь уже готовят подарки, начинают заказывать разные блюда. С конца сентября, начала октября вы можете увидеть вот в этих сетях такие вот журналы, я вам их сейчас покажу, Marks and Spencer, Waitrose, где вы листаете, можете выбирать здесь разные и мясные блюда, и рыбные, и выпивку, овощи для вегетарианцев здесь. В общем-то, они даже дают такую подборку разную, как с чем что сочетать. Это очень, конечно, удобно, что отпадает головная боль думать самому, как что с чем сочетать и вообще, что можно поставить на стол. Эти журналы вы можете взять в этих сетях абсолютно бесплатно, дома посмотреть и выбрать для себя. Ранее, может, еще 5 лет, 7 назад, даже 3, в принципе, заказывать вы могли и онлайн, и непосредственно в самом магазине, который находится недалеко от вас. Но сейчас они полностью перевели в онлайн. То есть мы все заказы и просматриваем вот это меню непосредственно только онлайн через специальную как программу. И вот в этом году, вы представляете, это было начало ноября, мы хотели заказать эти three birds в Marks and Spencer, открыли и увидели надпись sold out, то есть распродано. Несмотря на то, что Рождество 25 декабря, в начале ноября, видите, настолько популярно это блюдо, что оно уже было распродано. И тогда нам ничего не оставалось, как заказать в этом году на Рождество традиционную индюшку. Если у меня представится такая возможность, я ее вам покажу. Представьте себе, 2 глянцевых журнала лежат у вас на столе. Их страницы сверкают изображениями рождественских блюд, от которых слюнки текут еще до того, как вы успеете прочитать хотя бы слово. Сначала закуски. Сочные розовые креветки, блестящие от лимонного сока. Нежный копченый лосось, запеченный в корочке из поджаренного миндаля и шафрана.
А вот и мясные блюда, и среди них легендарная Three Birds – «Три птицы». Блюдо настолько популярно у англичан, что его раскупили за 2 месяца наперед. Словно драгоценности выстроились напитки, красные и белые вина, с ароматом ежевики и дуба, золотистое шампанское, коктейли, пряный глинтвейн. А самые традиционные овощи на рождественском столе в Англии – это брюссельская капуста, запеченный картофель, морковь и пастернак. Часто их запекают с глазурью из меда и сливочного масла. Каждое блюдо выглядит как произведение искусства. Яркие красные, кремово-белые и зеленые акценты, которые просто кричат о празднике. Свежие цветы на рождественском столе – это не просто декор. Они привносят природную красоту и создают настоящее праздничное настроение за столом.
А теперь самый трогательный уголок нашего рождественского дома. Это наш рождественский вертеп, семейная реликвия. Питер привез его более 40 лет назад из Вифлеема, того самого легендарного места, где по преданию родился Иисус. Каждая фигурка вырезана вручную из оливкового дерева, выросшего на той земле. Земле, которая хранит шаги пастухов, мудрецов, и где зажглась та самая Вифлеемская звезда. И именно поэтому Рождество у нас ощущается по-особому, будто частичка той далекой земли, ее свет и энергетика всегда живут с нами. А мы с Питером наслаждаемся уютом дома у камина с бокалом вина в руках. Пусть тепло и свет рождественских огней согревает и вас, где бы вы ни были.